голос Азерота. Стены зала повреждены. Долго они не выстоят. Вы справились, смертные. Время пришло. Мы должны подготовиться. Прощайте, дети Азерота. Иллидан! Мы сделали, что смогли. Каждый шаг, каждая жертва — все ради того, чтобы приблизить этот момент. Ты не вернешься с нами. Охотник — ничто без охоты. Разве не в этом моя судьба? Пророк. Судьба. Наше будущее от нее никогда не зависело. Да хранит тебя свет, Иллидан ярости. Азерот, нужна наша помощь! Азерот зовет тебя! Это дар, часть сущности нашего мира! Это сердце Азерот! Наполни амулет силой, и тогда, быть может, мы успеем спасти наш мир. Эти камни помнят много историй. Печать в этом зале защищает душу мира. Но сюда проникает столько азерита, что она может не выдержать. Собери азерит в амулет и используй его силу, чтобы укрепить печать. Да!
у тебя получается! Давай, еще немного! Печать ломается! Держись, родная, держись! Молодчина! Теперь сердце в безопасности! Рад встрече! Да, Асер! Держи амулет близко к сердцу. Он придаст тебе сил в самый темный час. Я продолжу поиски способа залечить раны Азерот. Если ты мне понадобишься, я обращусь к тебе через талисман. Сегодня судьба нам улыбнулась. Я созываю военный совет в крепости Штормграда. Нам необходимо твое присутствие. Все в сборе. Что вы хотели сообщить нам, Матиас? Не так давно агенты Орды проникли в тюрьму Штормграда и освободили двух Зандаларов. Принцессу и Пророка. Я знаю. Мы послали за ними 8 кораблей. Вернулся только один. Выжившие говорят о страшной невиданной магии и огромном Зандаларском флоте. Не может быть! Это все фокусы Сильваны! Наверное. Джайн, вы сможете заглянуть в память этого бедняги? Это несложно, если он не будет сопротивляться. Вспомни, покажи нам, что случилось. Если Орда объединится с Зандаларами, мы не сможем противостоять ей. Нам нужны новые союзники. Мне нужно подготовить корабль к отплытию. Встретимся в порту. Ген, вас не укачивает? Я сделаю все, что смогу.
места для дочери моей. Си сияет ярче всех, и для отца нет ничего милей, чем твой веселый смех. Папа, ты вернешься? Мне любая буря нипочем, если ты будешь меня ждать. Джайна, идем. Я люблю тебя. Поднимайся, милая. Будь что будет.